Здесь я хотела бы сказать, конечно, Вы серьезные мы проблемы. все не святые. Конечно, мы не можем соблюдать целибат, да, это очень сложно. Конечно, мы живем простой жизнью. Но вот здесь должен быть разумный подход. То есть мы должны относиться к сексуальному контакту только таким образом. Каким? Мы не должны заниматься сексом без любви. Мы не должны менять кучу каких-то партнеров. Это влечет и постоянный энергообмен, грязный обмен, и опасность различных заболеваний, и, о потерях мы сегодня уже говорили. Мы должны в этом смысле оставаться людьми. Мы должны тратить это семя на то, чтобы родить и вырастить детей, пожалуйста. Но в простой жизни мы должны научиться с вами не думать об этом. Именно свободный человек, он свободен от этого, понимаете? А зависимый постоянно на эту тему думает. Он не свободен. То есть сейчас думают, что свобода — это постоянно дрочить на глазах у всех, желательно, и об этом говорить. Так это зависимость. Где же здесь свобода? Свободен тот, кто на эту тему не думает, кто может направить свой ум на что-то еще. Ведь жизнь — это не только мастурбация, господа. Понимаете? Вот в чем дело. Мне даже хотелось привести вам некоторые цитаты, если вы позволите. Да, вот прекрасная книга, кстати, которая называется «Даосская йога». Сейчас я зачту, уж не зачесть. Я все время с книжечкой, с карандашком. Мне друзья знают все у меня вечно подчеркнуто. Вот смотрите, в трактате Цзинь Цянь Лана, китайский даос, сказано: тот, у кого закрыт половой затвор, наслаждается долгой жизнью. Например, да? Например, такая цитата. Большинство людей, предаваясь страстям и сексуальным наслаждениям, укорачивают срок жизни, причиняя таким поведением вред жизненности. С давних времен много мужчин и женщин пришло в упадок из-за вредного воздействия половой жидкости. Когда половой канал расширяется, молодые девушки готовы потерять девственность, а мужчины легко подпадают под власть сексуального желания и совершают аморальные поступки. Большинство юношей думают, что они молоды и сильны, и что смерть еще далеко. И они дают своим воспроизводящим и жизненной силам утекать наружу, пока она не истощится и их здоровье не надломится. Поэтому они и не смогут избежать преждевременной смерти. Так, и вот я еще хотела бы привести цитату. Сохранение сексуальной энергии является первым принципом ее совершенствования. Извержение мужского семени в целях, отличных от цели деторождения, является бесполезной потерей чрезвычайно ценного сокровища. Потеря энергии в течение длительного периода времени ослабляет физическое здоровье мужчины, может привести к бессознательному эмоциональному гневу по отношению к женщине и постепенно отнимает высшие умственные и духовные способности мужчины, направляемые на восстановление его сил. По этой причине многие духовные сообщества мира требуют безбрачия. Во время сексуального возбуждения дзин, или сексуальная эссенция, накапливаемая в яичках, быстро распространяется и вызывает естественный подъем некоторой энергии к высшим центрам в голове, в мозгу, в различных железах и в нервной системе. Это движение вверх нарушается семяизвержением наружу,
Поэтому большинство мужчин так никогда и не осознают полную мощь своей сексуальности. Все думают, что чем больше они экулируют и мастурбируют, тем более сексуальны. Как раз наоборот. Наоборот. Она истощается. Конечно. И ты теряешь это чувство, оно все менее и менее становится ярким. Да. Совершенствование сексуальной энергии является важным для питания вашего духа. Но без правильной диеты, упражнений, медитации, добродетельного морального поведения и любви истинное совершенствование невозможно. Избегайте секса без любви. Это порождает неуравновешенность в вашем физическом, ментальном и духовном телах и замедляет ваш реальный рост. Сейчас все говорят про совершенство. При этом дрочат постоянно. Да, это просто смешно. Смешнейший абсурд, конечно. Страстное сексуальное желание и демонстрация этого желания считается у даосов признаком слабости. Энергетически мощный человек может быть сильным сексуальным партнером, но никак не проявляет своей сексуальной озабоченности. Он не испытывает потребности соединяться с представителями противоположного пола для реализации своих сил и возможностей. И еще одна ремарка. Даосские практики рекомендуют женщинам не излучать сексуальную энергию, а концентрировать энергию ци и тщательно сохранять. Все остальное – не даосские практики. Великолепно. Вот так, Просто ребята. Лучше, мне кажется, вообще не скажешь. Это просто сокровище. Мне кажется, самая лучшая точка, которую вообще можно желать для этого выпуска. Так что мы вам желаем, дорогие друзья, от всей души пересмотреть эти некоторые моменты в жизни, не поддаваться на эту тупую рекламу, которая везде происходит в целях повышения коммерческого успеха. Фарминдустрия, порноиндустрия и так далее. И получить опыт истинной сексуальности за счет того, что вы будете воздержаны в этом. И желательно и вообще моральный. Да. Смотри передачу предыдущую. Да. До новых встреч. До новых встреч.